С вами Ники Финн, и сегодня мы будем обозревать, может быть, самого сильного персонажа из Лего Чима. Это Горден. Горилла с булавой. Ну и строится он тяжело. Ну, Но... давайте посмотрим, как он строится. начинаем его строить. Сначала мы берем вот эти вот, вот эту детальку и две вот таких вот. И вставляем, как мы делали это с кранером. Вот так и вот так вот. Потом мы это вставляем вот... Ах, чтобы снизу была еще одна дырка. Потом мы делаем ноги. Мы сначала берем, ну, саму ногу, потом мы берем вот эту детальку, вставляем, потом вот эту, вставляем, вот эту броньку, вставляем, нет, нет, потом вот эту вот, вставляем и броньку в конце. И так два раза. И вставляем это, эти ноги такие маленькие на нашего самого... Может быть самого сильного персонажа. Потом мы делаем ему руки. Сначала мы берем, ну саму руку, еще с пальцами. А вот только вот все пальцы мы ложим обычно, а вот только вот этот вот мы его по-другому. А потом мы берем вот эту детальку вставляем именно не на самый краешек, а на вторую. Вот это. Вставляем, вставляем броньку. И вот это. И так два раза. И мы это вставляем на нашего плеч. Да, только начали, он уже почти собран. Потом мы делаем ему вещичку одну для... Ой, ошибка, ошибка, ошибка. Мы сделали эти руки. А потом мы берем вот эту детальку. Вот эту детальку. Вставляем вот сюда. Вот Потом мы берем вот эту вот детальку. Вот. Вставляем вот сюда. И берем вот эту детальку. Чего не хватает. Или все. А! -а, -а. Понял, чего. Э -э вот. И вот так мы делаем, ну, один раз вот так, второй вот так. И мы это вставляем вот сюда уже на эти мы вставляем руки. Вот и вот. Уже он у нас такой большой. Потом мы берем броньку обычную, темно-серую такую. Вставляем вот сюда. И берем вот эту броньку. К ней еще наклейки идут. И вставляем вот сюда туда, куда мы раньше поставили руки. Вот. Потом мы сюда вставляем броньки. Вот эту сюда, вот эту сюда, и вот эту вот, вот сюда должна выйти. А, вот я еще вспомнил про одну вещь. Надо еще взять вот эту детальку и три вот таких вот. И вставляем это вот все. Да, вот так. Вот так. И мы это вставляем вот сюда. И так самое. Ой. Зараз. Вот. Вставляем. Так, вот. Вот это я забывала насчет собирания некоторых роботов. Потом мы это уже вставляем вообще. Потом мы ему делаем оружие. Ну, оружие уже делается легко. Берем вот эту детальку, вот эту детальку вставляем вот сюда. А, и, нет, вот сюда. Потом берем вот эту детальку, вставляем. Вот эту вставляем. Вот. берем вставляем вот эту золотую вставляем вот это вставляем вот эту детальку на красную наша булава готова Так, наша булава готова, и мы ее вставляем вот сюда. последний штрих мы делаем на мою голову. Берем вот эту детальку, ну саму голову, и вот эту детальку, и мы ее вставляем вот так вот, вот, и вставляем мы это вот сюда. Да. И наш борзон готов. Ну что ж, дорогие друзья, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, а также не забывайте оставлять комментарии под видео. Всем удачи, всем пока.